Все, он снимает. Погнали. Погнали. Готовы? 3, 4. Поют рано навсегда.
мастер-класс, да? Окей, закругляемся. В наших сердцах. Давайте все-таки динамику поднимем и закончим. Громче! Свет внутри наших сердцах. Громче! Свет внутри наших сердцах. Еще громче! Внутри наших сердцах, свет внутри наших сердцах, свет внутри наших сердцах. Совсем уходим в тишину прямо. Еще тише. Да, все, в принципе, у нас кое-что уже получилось. Получилось, ребят, почувствовать вот эти моменты, о которых мы говорили на практике, что-то там вот делать. Или все-таки было там, вот быстрее бы это все кончилось, и я хочу кушать. Я не умею петь, пою против всех, а девочки сидят, которые умеют петь, сидят и не поют. Они же девочки. Я тут позорюсь. Ты же мужик. Ребят, смотрите, на сегодня закругляемся. Новички, у кого вопросы есть, могут ко мне отдельно подойти. Я расскажу. Слишком давно пытался задать, как синхронизировать гитары и голос. Просто петь и все. Да. Просто, да, не надо никакие Да. практики, ты просто Практика, что-то смотри, подпеть и практика играть. твоя вот такая. У меня получается клево. Теперь я пою. Применять аккорды снова и снова. и все Да, такое. например, там белый снег, серый лед промазал. А, нет, не промазал, там позже начинается. Белый снег, серый лед на растрескавшейся земле, одеялом лоскутным навеет город в дорожной петле, а над городом плывут облака, закрывая небесный свет, а над городом желтый дым. Городу 2000 лет, прожитых под светом звезды. Ты по имени Солнце. Сразу заметил, что аккорды не менялись. Не музыканты, да? Но все равно по ощущениям было, что они Ну, ритм менялись. тоже, как песня. Да. Вначале сделай на одном аккорде всю песню. Как вариант практики. А потом сделай следующий. Ну, потом уже переставлять, менять аккорды. Да, но это как бы такой вариант облегчить песню. Но так, по идее, менять сразу. Тут практика, практика, практика. Это как на велосипеде ездить. Фигарь и получится. 1000 раз упадешь, на 1001 поедешь. Все, я бегу. Спасибо всем, ребят. Ребят, мы, получается, Что ты наснимала? завтра начинаем играть ансамбль. Ну и вокалист.